Здравствуйте, друзья! Вот на самом деле, если так призадуматься, то большинство людей любят слушать истории. И часто нам кажется, что вот эти вот рассказы, сказки, какие-то повествования, они доносятся через призму каких-то людей, писаний, каких-то рассказов, через призму произведений искусства, таких как картины, через призму музыкальных композиций. И на самом-то деле это лишь все по факту ретрансляторы. То есть в этот момент с нами говорит сама Вселенная. Сама Вселенная рассказывает каждому из нас вот эти самые истории. И уж поверьте мне, никто из нас в этой жизни не услышал ни одного случайного слова. Все здесь происходит не просто так. И каждому из нас в нужный момент показывают ровно то, что должно показать в данной конкретной душе, в данный конкретный момент времени. В юности своей был у меня такой момент, случай знакомства с одной потрясающей командой, коллективом. Друг мой принес мне CD, на тот момент еще сборник радио Ультра. Было такое радио, сейчас, по-моему, нет. И тогда это была такая контора достаточно прогрессивная в ключе такой трансляции новинок тяжелой музыки на территории нашей страны, что была достаточно такая редкость. И многие композиции с того сборника впоследствии стали такими вехами для людей, по крайней мере, моего поколения. Вот. Но мое внимание сразу уцепилось за один коллектив, который называется Thrice. THRICE. И композиция на этом сборнике, ими представленная, называлась All That's Left. И через призму вот этой композиции, которая, к слову сказать, стала одной из таких, я так называю, субъективно моих бриллиантовых таких коллекций музыкальных, уже на протяжении многих лет она остается всегда актуальной. Вот. Через призму нее я в итоге вышел на альбом 2003 года, на котором вот, собственно, и была вот эта композиция. Альбом вообще, на самом деле, стоит отдельного внимания к рассмотрению. Это одна из, на мой взгляд, сильнейших таких работ, записанных в такой, условно, новой музыкальной истории. И это одна из тех работ, которые являются концептуальными, знаете, когда каждый трек, он является продолжением предыдущего, естественным, и на протяжении всей пластинки рассказывается история. Одна такая история, связанная различными вот этими полотнами, где каждая композиция является собой отдельный цельный компонент, но при этом является частью единого целого. И вот эта пластинка, она чрезвычайно магичная и в своем звучании, и в том, как это было записано и сделано профессионально, и очень такая хорошая действительно работа и звукорежиссеров, и тех, кто сводил, и самих музыкантов, и отдельного совершенно внимания требует при разборе вот этой пластинки уделять внимание именно текстам, потому что тексты глубочайшие, тексты абсолютно мистические. То есть вот сейчас эта команда играет уже совершенно другую музыку, но вот, на мой взгляд, именно такой пик и та миссия, которая была так в определенной степени возложена на ретрансляцию вот определенных каких-то энергоинформационных потоков в этот мир, она была исполнена именно в тот период времени.
И ребята, конечно, с ней справились на отлично. Уникальная вещь абсолютно. И вот эта композиция такая заглавная, одна из заглавных, которая называется All That's Left, она как раз таки и сейчас очень актуальна в ключе вот этих техник и практик перепросмотра, которые многие, я уверен, взяли такое на свое вооружение и стараются работать вот с этими моментами. То есть это как раз таки о вот этих вот соотношениях прошлого, настоящего, ну и, возможно, будущего. Очень такая сильная вещь. Не всем, конечно, пойдется по вкусу, не всем понравится, это понятно, но действительно очень энергозаряженная и достойна внимания. А там в этом альбоме, друзья, все там и, знаете, переживания души в различных ситуациях, мистических, магических, в различных ипостасях и разных мирах. Вот. Но сегодня я свою речь при всем при этом хочу повести не об этом альбоме даже, а об одной из композиций из последующего альбома, который вышел, по-моему, в 2005 году. И называется она Image of the Invisible. И чем она примечательна, кроме, опять же, как я считаю, достаточно сильной музыкальной составляющей, текстовой составляющей, это видеоряд на вот эту песню, который достоин просто отдельного внимания. И вот вы знаете, вчера многие, наверное, в очередной раз так встрепенулись, прослушав сказку мастера об определенных событиях, которые происходили достаточно давно. И вот многие почувствовали вот это вот какое-то родство с этим моментом сопереживания этой драме. Не в ключе взгляда со стороны, а именно ощущение того, что кто-то из вас, возможно, действительно был свидетелем этих событий воочию в каком-либо из амплуа в тот момент. Неизвестно с какой из сторон, но вот это вот ощущение, да, вот этот мандраж, эти мурашки так называемые, вот эти вот всполохи энергии, которые мы в такие моменты ощущаем. И у меня тоже такие вещи иногда происходят. Есть сказки и истории мастера, которые вызывают во мне подобного рода ощущения. Недавно одна из таких как раз была. Это абсолютно не подконтрольно разуму, это приходит из глубины. Я думаю, что те, кто вот это ощущает, прекрасно понимают, о чем я говорю. Но вот эта история, рассказанная музыкантами группы Trice, вот в этом клипе, в этой песне, она вот точно так же вызывает в моем духе уже много-много лет вот подобного рода ощущения. Очень такое глубинное переживание и ощущение того, что я тоже как будто бы являлся участником подобного рода событий в подобного рода мирах, который там обрисован. Там показан мир вот такой неблагостный, достаточно темный мир, такой, знаете, индустриальный, когда небо затянуто такой мглою, вот этим выхлопом фабрик и заводов, кругом все черно, и небо светлого не видно, и не видно солнца. И там рассказана история о том, как шла охота на души, на молодые, талантливые, возможно, души. И как бесы, да, те же самые бесы, только в амплуа, закованных таких в броню, со светящимися глазами, фонарями. Они вот рыскали, да, в поисках этих душ,
в попытке отловить и заточить их. И им в какой-то момент удалось, видимо, осуществить часть этого плана. Но в итоге в той конкретной ситуации все, ну скажем так, получилось повернуть в иную сторону. И души эти были спасены, вызволены. И вот у меня каждый раз возникает вот это ощущение того, что я бывал в подобного рода мирах и участвовал в какого-то подобного рода событиях, и что вот эти люди рассказали одну из моих историй тоже. И вы знаете, среди различных проявлений энергии, сил в виде искусства в этом мире есть одно из направлений, которые вот лично для меня всегда так являлись достаточно неприятными к восприятию, хотя вот в плане всех этих вещей, как вы знаете, я стараюсь все-таки быть всеядным и не отрицать никакое из проявлений, а изучать его с интересом, да, даже если оно несет в себе заведомо какое-то ядро там деструктива или негатива, как хотите. Но вот здесь, видимо, вот эта память какая-то древняя касательно определенных событий, прожитых в подобного рода мирах, вот она дает определенный налет такой. И этот вот жанр искусства называется индастриал. И в живописи, и в архитектуре, и в музыкальных композициях его вот проявления, ну, я, как правило, стараюсь нейтрально, как минимум, обходить стороной. Вы знаете, из детства есть такое воспоминание, уже с детства я как-то ощущал эти моменты, когда у меня была такая всегда стойкая неприязнь к произведениям вот советской архитектуры. Вот она, на мой взгляд, несет в себе очень такое ярое проявление вот этих энергий. И, вы знаете, вот вроде как, допустим, в поле стоит элеватор. Многие из вас, я думаю, понимают, о чем я говорю. И вроде бы, что такого-то, но как бы элеватор и элеватор, да, то есть вещь достаточно благостная, переработка зерна. Но вот сам этот архитектурный ансамбль, его энергофон, вот это вот торчащее, как правило, посреди природы, посреди поля железобетонная, достаточно некрасивая, на мой взгляд, уродливая, назовем вещи своими именами, конструкция, нарушающая такой баланс пространства. Вот у меня всегда к этому было очень такое стойкое неприятие. Эта вещь, конечно, субъективная абсолютно, потому что у меня, например, есть один хороший такой друг мой, с которым я обсуждал подобного рода моменты, как-то показывал. И он как раз-таки говорил: слушай, а мне вот прям вообще нравится. Я, говорит, люблю вот эти произведения как раз тех стилей архитектурных. И он даже как-то вот их, видимо, любил и созерцать, и даже любовался при этом. Ну, то есть это такая вкусовщина. Ну вот, как-то так. Я прикреплю мастеру ссылку на это видео. Это к вопросу для тех, кто вот по поводу ссылок говорил. Ну, ты же вы понимаете, что видео выкладываю не я, поэтому как бы здесь уже на усмотрение мастера. То есть захотят прикрепить, прикрепят. Вообще, с другой стороны, конечно, друзья, меня это несколько удивляет, потому что если уж мы говорим о магии, то никакое знание, оно в принципе не достается просто так. То есть всегда нужно немножко хотя бы постараться. Если уже мы ленимся настолько, что нам в строке поиска уже как бы лень вбить там пару-тройку слов, то, я считаю, это как-то не очень, наверное, правильно и не благостно. О каких-то более тогда глобальных вещах, что ж тогда уж и говорить. Вот, тем не менее, как бы ссылку я скину, а там уж посмотрите. А если что, то Thrice Image of the Invisible называется композиция.
Вот такие вот дела на сегодня. Такая вам от меня на сегодня музыкальная наводка, назовем это так. Всего доброго, друзья. Благодарю вас за внимание.